Сергей Есенин. Тха, метель такая, тха, метель такая. Ах, метель такая, просто черт возьми, забивает крышу белыми гвоздьми. Только мне не страшно, и в моей судьбе непутевым сердцем я прибит к тебе. 45 октября 1925. Сергей Есенин. Сочинение. Смотреть и слушать это стихотворение на YouTube-канале Шаблоны, Догмы, Парадигмы. Бесплатно разместить объявление сразу на десятки досок объявлений можно с помощью сервиса Все доски объявлений, вседоски.ком.